Еще один камин во дворце Строгановых, и этот камин уже очень сильно отличается от всех предыдущих, от всех каминов, которые мы видели в этом дворце. Это уже более современная конструкция, здесь вставка из металла и маленькое топочное пространство и колосниковая решетка. Колосниковая решетка и, мало того, еще изольный ящик под колосниковой решеткой. Конструкция именно этого камина, наверное, наиболее приближена уже к тем конструкциям, которые мы сегодня видим в магазинах и покупаем. Вот эти вот камины, инсерты, как сейчас модно называть. Это уже такое более технологичное решение, которое не подразумевает складывание печником топки, а просто вот каминная декоративная облицовка, и в нее монтируется каминная вставка из металла. И из-за того, что такая необычная форма топки, неглубокая, да, из-за этого больше отведено внимание безопасности этого камина. То есть вот это притопочное пространство перед камином, оно сделано больше, чем, например, в предыдущих каминах, где более глубокие топки и дрова, получается, лежат как бы убранными вглубь топки. А здесь дрова лежали непосредственно перед уже этим притопочным пространством. И понятное дело, что дрова горят, могут какие-то угольки выскочить сюда на пол, чтобы не произошло пожара. Здесь вот из камня сделано такое притопочное пространство интересное.